Доброго времени, дорогие друзья! Добро пожаловать на персональный видеоблог компании Alvita в YouTube и особая благодарность тем, кто является его подписчиками. Если вы не подписались, рекомендуем сделать это прямо сейчас. Потому что прямо сейчас мы находимся на другом персональном видеоблоге одного из лучших частных гидов-экскурсоводов Израиля, и зовут его Александр Новицкий. Вам следовало бы с ним познакомиться поближе, если вы решили приехать в Израиль и посмотреть его красоты. Но мы сегодня о другом. Нет, Саша, не о тебе, а о прекрасной статье, которую ты разместил в своем видеоблоге. Итак, самые нелепые кражи в отелях. То, что воровать грех и нарушение закона, знают все. Но, тем не менее, для многих кража из гостиницы превращается в аттракцион. Полотенца, тапочки, шампуни похищением никто не считает. Но постояльцы этим и не ограничиваются. Что же еще можно украсть из отеля? Давайте посмотрим. Как у многих поклонников охоты за чужим имуществом, в частных домах, квартирах и замках развешаны различные трофеи, так и у многих поклонников гостиничной охоты есть трофеи, добытые на отдыхе. То, что в гостиницах крадут, известно давно. Но кража рознь. Исходя из этого, мы подготовили своеобразный топ-10 самых нелепых, экстравагантных и, что там скрывать, креативных краж из гостиниц. На первом месте очень интересная кража. Колин Беннет, бывший генеральный менеджер Starwood Hotel Group, до сих пор краснеет и волнуется, когда заводит речь о той краже. 3 человека, гулявшие возле ресепшена, оказывается, пасли рояль, который благополучно истощили, вывезли его на улицу и покатили. Просто не мог не рассмеяться. Второе место. Сотрудники отеля Дувин в Бирмингеме взяли с поличным эмоционального гостя, который пытался приватизировать голову кабана из бильярдной. История на этом не закончилась. Несколько недель спустя в гостиницу пришли друзья клептомана, выкупили чучело и подарили его другу на свадьбу. Франклин Хотель в Найтсбридже, один из постояльцев, украл табличку с номером своего номера, своей комнаты. Об этом стало известно только тогда, когда посетитель отеля, уже другой человек, заявил, что он сошел с ума, так как не может найти номер комнаты, за которую заплатил. На 4-м месте в отеле Travelodge, я думаю, так все сурово, что даже телевизоры и фены прибиты к стене, как ручки у какого-нибудь служащего в банке. Что бы ни украли клиенты, и все равно крадут ковры, светильники, зеркала. Апофеозом стала кража штор. Но что делать, если дома штор нет, приходится ехать в гостиницу и воровать. А эти воры-романтики, они воруют цветы из номеров. Видимо, дабы подарить своим вторым половинкам. Наверное, эти цветы все-таки искусственные, и любовь, наверное, такая же. Далее, на 6-м месте. Однажды посетитель гостиницы украл в гостинице собаку владельца гостиницы. Я прошу прощения, друзья, подписчики, я прошу прощения у Саши Новицкого, но без смеха, без улыбки читать это невозможно. В отеле W в Гонконге однажды хватились известная работа Энди Уорхола стоимостью $300 тысяч. Я думаю, что господин Уорхол на меня не обидится, и его наследники за то, что не с первого раза прочел фамилию. Но такую работу, простите, стырить не грех. 8-е место в знаменитом голливудском отеле Four Seasons Беверли-Уилшир. Там, кстати, снимались кадры фильма «Красотка». Помните, наверное, этот фильм. Вор украл мраморный камин. Вот это обалдеть. Хотелось бы посмотреть это все в действии и попросить, чтобы вор сделал следственный эксперимент и украл это снова. Вот это креатив. На 9-м месте парочка заселилась в американский Holiday Inn, попросив номер около автостоянки. Затем вынесла через окно кровати и всю мебель, погрузила в припаркованный грузовичок и исчезла в неизвестном направлении. Зашибись. 10-е место. Кража телевизоров из номеров. А вот что чаще всего воруют из номеров: полотенца, постельное белье 68% случаев, батарейки, лампочки 57%, еда, напитки 51%, столовые приборы 45%, рамки для фото 36%, произведения искусства 30%, шторы 27%, чайники 19%, книги 15% и Библию. Даже воруют священное писание. Обалдеть.
Люди хотят быть ближе к Богу, и для этого воруют то, с чего начинается греховность. Источник 9 канал, ну а для нас источник это вот этот прекрасный человек. Я предлагаю вам его запомнить. Что-то здесь у него с прокруточкой. Александр Новицкий, частный гид и экскурсовод. Я могу вам сказать откровенно, у него здесь всегда улыбает. Ну и есть полезная информация об экскурсиях, о путешествиях по Израилю. Тут много чего интересного. Подписывайтесь на alexnovister.blogpost.com. Саша, большое спасибо, улыбнула.